Следующее упражнение – это огненное дыхание или очистительное дыхание, или капалабхати. Это когда мы делаем активный выдох, напрягая живот, диафрагму, и пассивный выдох. Каждый вдох и выдох звучит так. Вы напрягаете живот и делаете выдох, а вдох происходит пассивно, когда вы расслабляете живот. Сделайте 30-40 активных вдохов-выдохов капалабхати. Выберите свой темп. Мой вам может не подойти, показаться слишком быстрым или слишком медленным.